на конкурс «Дети читают стихи» выступает Виктория Вицко. Стихотворение «Чудеса» написал Степанов. По опушке шла весна, Ведра с дождиком несла, а про... Зацепила за иголки, А прокинулись ведешки. Зазвенели капли, Загалдели цапли, Испугались муравьи, Двери заперлись свои, Машет лапами медведь. Словно хочет улететь На охоту, неохота Собираться к кабану Как залезу я в болото Так в болоте утону На лужайке зайки Промочили майки Черноглазые жуки Застегнули сюртуки Ведра с дождиком весна До села не донесла а цветное коромысло убежало в небеса и над озером повисло чудеса.